Вон Украина, Казахстан. Знаете, в чем причина основная, почему мы так живем? Я не дочка Путина. Может быть, нужно умерить аппетиты? Чтобы жить богато, нужно, к ворам. Я вот бывший сотрудник полиции. Все себе в карман, а людям... Куда все деваете? Я бывший бизнесмен, а потом меня закрыли. Кто начнет рот открывать, тому быстро. Почему у нас такая богатая страна, мы так бедно живем? У нас у народа очень много смирения, а смирение – это обратная сторона равнодушия. То есть, люди не верят в то, что они что-то могут изменить, поэтому они не меняют. А поскольку они не меняют, получается замкнутый круг. А потому что наши все ресурсы уходят за границу. Все это продается. Зарплата у нас вообще обалденная. 15 тысяч. Что это за зарплата? Что нам делать-то всем? Что нам делать? Революцию пора создавать уже. Я не знаю, в чем бедность заключается. Что вам не хватает? В уровне жизни, в заработной плате, в медицине, Может быть, в пенсиях надо... в 13 тысяч. Я про это ничего не могу сказать. Может быть, нужно умерить аппетиты и не мечтать о золотом унитазе, скажем так. Вот и все. Мне на все хватает, зарабатываю немного. Я всем доволен. Спросите наверху, почему у нас инфляция 8%, а реальная инфляция на некоторые продукты 300%, а стройматериалы 200% за последний год. Да мы не бедные, у всех холодильники полны. А потому что ресурсы не принадлежат народу, а принадлежат только правительству. А делать с этим что-то надо? Надо, но не дадут ничего делать. Кто начнет рот открывать, тому быстро прикроют. Как у нас правительство умеет делать. Кто в этом виноват? Наше правительство. Я вот бывший сотрудник полиции, милиции была. Я в органах отработала, с 50 лет пошла на пенсию. Мы не знали, что такое нищета была. Мы, как говорится, от копейки до копейки. А сейчас что? Я на пенсии, я работаю. Это же смешно. Что с этим делать-то нам всем? Что ж сделаешь? Вот ничего. Мы так сами себя позиционируем, что мы ничего не хотим делать, а где-то что-то, деньги куда-то уходят. Мне так кажется, чтобы жить богато, нужно, мыслить шире. Если. А так, воруют, конечно, еще. Как сказал Достоевский, в России так и будут, всю жизнь, как там. Если вернуться в прошлый век, то, как там было, что в России будут пить и воровать. Почему у нас такая богатая страна, мы так бедно все живем? Да это все вопрос к олигархам, к ворам. К людям нет вопросов. Как людям нет. Потому что такие руководители у нас у власти, поэтому так и бедно живем. Меньше воровать надо, все будет нормально. Что же делать нам, простым людям? Я не знаю. Примеров много. Вон Украина, Казахстан недавно только что. Зарплата маленькая, поэтому бедно живут. Кто виноват в том, что у нас такие маленькие зарплаты и такой уровень жизни? Здесь, наверное, и политика, все вместе, и экономика. Все в одной связке. Воруют, классик сказал. Что нам делать? Перестать воровать и бороться с этим. Это разве ко мне? Я бы всем все раздала, и все были бы богатыми. Глядя на лица людей, смотришь, они просто потухшие сейчас в наше время, и что вызывает боль. А знаете, в чем причина основная, почему мы так живем? Потому что молчим много и проявляем безразличие, в первую очередь, к тому, что творится в целом. И люди зачастую смотришь, испытывают, какое-то бессилие, произвол, то, что творится даже вокруг. Честно сказать, люди давно уже, смотрю, потеряли веру даже в наше руководство и так далее, потому что видят на самом деле, что происходит. Говорят одно на деле, а творят совершенно противоположные вещи. Вот у нас такая богатая, замечательная страна. Почему мы все так бедно живем? Почему, я вам скажу. Правительство у нас, конечно, никчемное, и нас ожидает, я думаю, такой же, как в Казахстане следующий. Люди нищие. За окруженную дорогу выехать, и вы увидите, как бедно нищие живут. И как шоу наши, миллиардеры. Это безобразие, конечно. Бедные нищие люди. Я считаю, что это, конечно, преступление. Менять правительство немедленно. Наверное, свободу убрали предпринимательство. Я бывший бизнесмен, а потом меня закрыли. Но все равно тот, кто хочет жить лучше, тот найдет способ, работая там. Мне кажется, что все будет хорошо. Может, нужно тогда уже менять власть, чтобы развивать малое и среднее предпринимательство, делать реформы? Даже дунуть нельзя на росгвардейцев, потому что за пластиковый стаканчик он сроки дают.
То есть к нему подходить опасно, потому как уже настолько запугали народ, что уже... Что же всем людям делать? Так молча и умирать, жить, Ну, не стареть знаю, и молча, умирать? молча, не молча, но как бы здоровье-то оно одно. Власть наша виновата, кто же может быть еще в этом виноват? Может, тогда нужно людям поменять власть, а потом уже сделать достойную жизнь для себя и для всех. Ну это да, должны поменяться люди. Да не то, что кто-то говорит власть, а должны люди меняться. Мы должны меняться все к лучшему, а не к этому, что вот сейчас творим мы здесь. Власть все себе в карман, а людям ничего. А люди вот так вот и живут, зарабатывают как могут. Что нам еще делать? Просто людям. Это, наверное, вопрос, конечно же, не ко мне. Почему мы так бедно живем? Мы не бедно живем. Мы просто не ценим то, что имеем. У нас такая большая, богатая страна. Почему все россияне так бедно живут? Не знаю. Сложный вопрос. Сами мы виноваты. На большей части. Тоже этим вопросом все время задаюсь, не знаю. Кто-то же должен быть в этом виноват. Ну, я считаю то, что прежде всего народ должен хотеть, требовать, и потом уже, наверное, захотят и исполнители власти. Я думаю, коррупция. Надо же со всем этим что-то делать. Я уже старый, мне тяжело. За пенсию бы предъявил товарищу Путину. За то, что он говорил, что в деревянных макинтошах он не будет отправлять людей. А вот сделал. Вот это вот очень плохо, очень плохой поступок. В остальном, как внешняя политика, например, меня устраивает. Потому что очень богато живет Миллер, Путин и Песков, все его приближенные. Смотрите, на мой взгляд, я считаю, что вы вообще занимаетесь полной ахинеей, потому что смотрите, как складывается. Нужно начинать с самих себя и задуматься, что вы сделали не так и почему вы живете бедно, потому что не всегда там полезные ископаемые должны распределяться между людьми, это все-таки импортозамещение, в том числе эти деньги идут на другие цели. Да, возможно, они уходят куда-то в другое русло, разворовываются и так далее, но человек должен как бы и сам развиваться и думать, чем ему заниматься. Ну, я не дочка Путина, к сожалению. Почему, к сожалению, может быть, к счастью? Ну, в плане, мы живем в России, я ничего другого не ожидаю. А почему так бедно? Ну, правда, у нас очень зато богатые олигархи, очень богатые чиновники, депутаты. Такая страна. Вот, правда, единственный выбор – это уезжать из этой страны. Потому что разворовывают все. Да. Разворовывают. Самого верха и под самый низ. Делать со всем этим что-то надо? Ну, брать и ставить всех в стенки и расстреливать из реактивного говномета. Честно, не знаю. Вот честно не знаю. Один момент помню. Фильм такой. Чтоб, говорит, такую страну слопать, у вас никого пасти не хватит. Не помните, с какого фильма? Нет? А я помню, да. Извините, немцы хотели завоевать. Вот Гитлеру сказали. Вы такой страны не слопаете. Победа в Великой Отечественной войне, это прекрасно, но это уже 75 лет назад. Вот почему мы, победители в Великой Отечественной войне, живем хуже, чем проигравшие немцы? А давайте поедем в Германию и посмотрим. Там лучше живут или как? Я была в Германии. Ну и как там? А я знаю, у меня тоже там ребята приезжают отсюда, а им здесь лучше нравится почему-то. Потому что всем помогаем. У нас такая огромная, большая, богатая страна. Почему мы так бедно живем? Бройки, потому что. Ну, это все от руководителей зависит. Кто наверху? Пора их менять. Ну, значит, пора их менять, да. Понятия не имею. Вот не могу объяснить. У меня самого такой вот вопрос возникает, но я ответить не могу. Никто среди моих коллег по работе не может ответить тоже. Куда-то все девается.